Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я вам благовествовал, которое вы даже приняли. Более того, вы в этом уже утверждены, то есть вы пустили корни, которым вы и спасаетесь, если преподанное, если то, что вам преподали, то, что вы услышали, в чем вы утвердились, вы удерживаете. Откровение, которое мы получили однажды, когда Бог что-то вам сказал, проговорил или открыл, я верю, что Библия говорит, мы должны его удерживать. Все, что Бог когда-то нам говорил, мы должны удерживать это. Как мы удерживаем то, что Бог нам когда-то говорил? Мы начинаем практически жить тем, что Бог нам проговорил. Таким образом, мы удерживаем откровение. Если мы не живем тем, что Бог нам сказал, дьявол украдет то, что Бог вам говорил.